И это очень важно. Дать ключ от квартиры, где деньги? Лежат? Да, ключ от квартиры. А вы с какого телеканала? Да. Какой? Называется, Одесса. Одесса, так да. Да, Дать ключ от квартиры, где деньги. Лежат? А вы с какого телеканала, скажите, пожалуйста? Вы будете уходить в горы. Брат, отлично. Вы будете уходить в горы. Вы будете уходить в горы. Вы будете уходить в горы. Вы вы тоже с этой организации. Mm -hmm. Тоже с этой организации. Да, а да. что за организация? Против Боровика. Он так называется? Да, против Хорош... Боровика, так и называется. Ваше название. Да. Супер. Спасибо. И вы поймете, что в самом деле иметь будут вас. А Да ничего, я хожу спрашиваю, что за происходит. Нет, дружище. Какого? Я понял. Передон. Мой? Он на Преображенском. Пастера. Хорошо, хоть не в дом зашли, спасибо. Братан, мы если бы, зашли бы, мы поинтересовались у тебя. Можно зайти к тебе к дому? Нет, Хорошо, спасибо. Поинтересовали бы, я тебе клянусь. Все, да. Да. Не отвлекайся, да? Петь будете? Нет, танцевать. Отлично. Танец с гитарой. По-любому, ломбан. Отлично. Ребята, вы тоже анархисты? Да, я смотрю. А За кого вы агитируете? За анархию. Из За анархию? Так анархия в выборах вроде не должна участвовать. Против Боровика. Против Боровика? А за кого? Ну, альтер... альтернатива какая? Против всех. Против всех кандидатов. Против всех. То есть вообще против выборов. Ну, как анархисты должны быть. Ну, я не знаю, тысяч восемь, наверное. Дофига. Меньше, чем придется потом за него платить. Ребята, а вы, вы тоже участвуете в агитации? Нет? Я стою тут. Просто стоите. Окей. До этого да, правительства как... было другое. Не важно, какое было правительство. Управлять, управлять городом. Это же не политика, это хозяйство. А кого вы хотите, чтобы кто управлял вместо него? Ну вот у нас есть Славик Азаров. А, это Азаров, да? А здесь есть юристов там у него есть опыт. <реклама> есть опыт управления городом. У него есть своя программа для начала. Mm. Но ну, вроде у боровика тоже есть. У боровика, кстати, нет программы. Я смотрел <реклама> в интернете, нет его программы. Ну, я слушал то, что он говорит. Вот есть программа на Ну, в принципе, это с его команда, конечно. С его команду, если он согласен. <реклама> вот. Но. Программа Саркосфилий очень скажем так. Городские мальчики. Давайте все продадим. На этих деньгах что-то еще сделаем. Кому продадим? Что, что значит продадим? Приватизируем, продадим все основные объекты. Например. Например. Да. Вы же... Вы знаете цела программу сразу Нет, не знаю. Откуда я ее буду знать? Ну, то есть я знаю, что он говорит, я слышу там отдельно его речи. Читать его программу я таким не занимался. Нет. Ну так что они собираются приватизировать, например? Приватизировать конкретно? Сейчас не вспомню. Ну, тоже ничего я не, не помню. Я не готовился к интервью. Я тоже не готовился. Я мимо шоу, смотрю, здесь такая движуха происходит. Сколько твоя стоит? Это зачем тебе нужно? А гитара твоя сколько стоит? Моя полтора да. штуки. Фу, неплохо. А твоя камера сколько? Да нафиг. Сходи вон в магазин в цитрус, посмотри. Да ладно. Я лучше бы ломбард. Ломбард? Баллотироваться на какие-то избирательные голоса. Только то, что он юрист, это еще ничего не значит. Ой. Знакомый человек. Здравствуйте. Вы вообще с какой организацией, скажите, пожалуйста? Я вас так часто вижу на всяких сомнительных акциях. Да, при сомнительно. Ну, вот как-то такое впечатление создается постоянно. Ну, это обманчивое впечатление. Вы с какой организации? Ну, я кандидат в мэры, Вячеслав Азаров, председатель Союза анархистов. А, извините, я просто не знаком с вами. Да, ничего не Почему именно против Боровика? А мы до этого выступали против Крымшола, против Гурвица. Почему? Наша одна из целей компании – это не пустить во власть сомнительных личностей и старых коррумпированных чиновников. Ну, там почти все сомнительные. Точнее, не почти вот, все, поэтому но мы Боровик, память. мне кажется, он не, не со старой власти. Ну и что? Так он вообще как аферист тут выступает. Почему? Ну потому что его даже турнули с министерства экономики, что он не смог предоставить диплом. всех выгоняют. Ну конечно. Берут и, и, и никто диплом не предоставляет. Я вот общался с другим министром финансов, но он я там лекцию недавно, я случайно оказался. Вы тоже выгнали за то, что он там что-то делал, делу. А этот, он что-то делал, ну вот тогда ну, неплохо если... бы узнать, что он там делал. Потому что данных о том, что он там делал, никаких нет в открытых источниках. То есть он ходил и рассказывал знаю, о золотом дожде да? инвестиции. Mm -hmm. Ну вот чисто Остап Бендер.